не слышишь и не говоришь, но для нас ты красив, как ангел, посланный с небес нам на радость. И мы молим Господа, чтобы Господь вернул тебе речь и слух, и ты услышал пение соловья и... Ближе к делу. Как? Он ничего не понял. Ты скажи. Сегодня утром ты встретился в саду с сестрой Катериной, а затем в амбаре с сестрой Елизаветой. Мы хотим то, что ты дал им. И прямо сейчас